Вітаю всіх шанувальників телеканалу Скіф. Я з вами я, Лідія Григорєва, Це «Херсонщина.ЮЕЙ» І ми традиційно в телепрограмі говоримо про розвиток громад. І сьогодні будемо говорити про розвиток нашого регіону і будемо говорити про розвиток Береславського району з депутатом обласної ради Ігорем Єсипенко. Вітаю Вас, Игорь. Что вы да, залетали да. до нашей студии? Тем більше сьогодні сегодня вже уже почався. начался. Вот представник агрокомплекса. Давайте поговорим про те, в каких условиях сегодня аграрии збирають урожай. Чи главное, чтобы влада не заважала, при при ки власти. Да, этот принцип он, в принципе в агросекторе имеет место, да? То есть главное, чтобы не мешали. На самом деле, я думаю, что все аграрии в этом году Ну, би повинні бути доволь доволі тим урожаєм. По крайней мере, жаловаться не за природа что, да. вам допомогла. Да, Боженька нас в этом году балував дождями, то есть только ленивый не отримав нормального хорошого урожая. Поэтому я думаю, що в этом году і сельхозпредприятия будуть з прибылью, і и... дрібні фермери, і страна з хлібом, і дрібні фермери. овочі вродили, пшениця вродила. Яким багатством на на, на на, Херсонщину наділила природа. Ну, по овощам, может быть, немножечко пока сложно говорить, да, потому что... Ну, вы же уже попереднюю бачите, какие урожаи будут. попереднюю, значит, да. Вроде как урожай должен быть неплохой. По зерновым э, есть четкое понимание, что урожай на сегодняшний день уже хороший по подсолнечникам, те, кто раньше его посеял, и, скажем, он у нас успел зацвести до вот этих жарких погод, которые вот мы имели уже в середине лета. То есть, в принципе, тоже виды такие, что подсолнечник будет достаточно хороший. Ну, в принципе, на орошении стабильно. Вот орошение – это то, где, где всегда стабильно можно прогнозировать. Главное, чтобы все делать вовремя. Поэтому, ну, надеемся, что будет все нормально. Одно не радует – это цены. На сегодняшний день по разным статистикам есть некоторые статистики, говорят о том, что даже чуть ли не за последние 40 лет мы на сегодняшний день имеем одну из самых низких цен на пшеницу. То есть, конечно, аграрии рассчитывали, и мы в том числе, и мое предприятие, мы считали, видели себе вырученные одни деньги, но ну, на сегодняшний день, как бы скажем, хотя бы спасибо, что отрегулировалось хорошим урожаем. Вы, цена дивите, вы довольно молодая людина, и у вас сейчас, может быть, модно было ставать юристом, банкиром. ну, Нотаріусом, скажімо так. Ви вибрали агросектор. Сьогодні не жалкуєте. І проблема українського аграрія в чому? Він вчиться новим технологіям. Uh, ви розумієте, що мене, моя ідея, ідея мечтала. Да, uh, на самом деле я хотіла теж стати нотаріусом. Да? Ну, я не випадково сказала, що да, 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 я розумію, розумію, що ви не випадково сказали. завжди хотіли щось производити. Вы понимаете, и э, Херсонщина ⁇ это такой регион, где можно себя, я считаю, ну, достаточно очень хорошо реализовать. Э, плюс, скажем, на сегодняшний день была возможность лично у меня учиться и в Соединенных Штатах Америки да, по агросектору. И я также учился 21 день в Японии, то есть э, опыт какой-то мы там позаимствовали. И на сегодняшний день есть возможность это все реализовать у себя. И самое главное, что э, когда реально видишь результат от этого опыта, который где-то видели ну, это вдвойне э, как бы интересно и хочется еще больше и больше выкладываться на на нашей земле. А сколько податков находит ходит от агросекторов в общем, регион? Вы интересовались такой информацией? Это и есть бюджетно-утворяющая э, э, галузь для нашего региона? Я скажу регион? так. Э, ну, во-первых, по Земле по нашему климату, по региону Херсона, да, хотелось немножко. У меня совсем недавно были гости из Ирана, то есть в том году они нас приглашали, теперь уже ответный визит. Я вам скажу так: то есть мы ездили по моим предприятиям, сельхоз, они не могли нарадоваться нашей земле. То есть, вот в каждое поле выходишь, они пробовали и чуть ли не, не, не на вкус. И когда у нас ну, последняя была встреча, то есть, вот они здесь были три дня на Херсонщине, то они говорят, что у нас есть все понимаете, все, то есть и вода пресная, столько, которую они нигде никогда не видели, да, и чернозем, то есть есть все условия для того, чтобы получать урожай, поэтому, почему у кого-то не получается сложный вопрос, это нужно, наверное, искать ответы непосредственно у них. А есть с кем будувати эти новые Рабочая сила, люди, <связанные> ну, С фахивцами есть немножечко сегодня сложность, потому что, вы понимаете, скажем, элементарно тот трактор, который мы сегодня имеем в поле, это фактически космический корабль понимаете, у нас есть э, сейлки, которые стоят там, огромных денег, которые там, компьютеризированы, и даже здесь очень сложно, вот сейчас вот, можно до, до вечера рассказывать, сколько функций они выполняют, то есть все достаточно сложно. Поэтому вот эти мальчишки, которые сегодня у нас есть на селе, очень важно, чтобы они получили качественно хорошее образование и в школе, вот я как депутат совета, я очень много прикладываю усилий тому, чтобы э, на сегодняшний день мы навели порядок в наших школах, да, чтобы у нас там были и учителя, Я всегда всі нормально. Эти... нормально. Це який вчитель фізики фізкультури фізику викладає, але є... гарно вихований. Є питання, є є питання, є питання, є питання да поэтому от эти мальчишки... Бо космічним кораблем. Вибачте, будь ласка, не може гуманітарій керувати. Потрібен інший склад розуму, інша взагалі освіта. Да, мы на сегодняшний день пытаемся создать условия труда достойные насилия да? с своей стороны. Также стараемся, чтобы заработать столько, чтобы мы могли выплачивать достойную зарплату нашим сотрудникам. Мы можем сотрудникам. говорить, и это уровень зарплаты на селе? Ну, это в может быть, это уровень разный. Это все ну, зависит. Від... Від... Ведь минимально? Ну, минимально, не готов говорить, нужно смотреть да, по статистике. Ну, Чи да. агропредприемства инвестировать в развитие села, инфраструктуры, потому что вы понимаете, держава до села не повернется? Понимаете, дело в том, что на сегодняшний день ну, в принципе, насколько я вижу по тем селам, где я работаю, где приходится общаться, по крайней мере, в нашем Береславском районе, там, где есть хороший хозяин в селе, то есть там есть и бюджет в селе. Если например? это будет скрытая реклама, Ничего. Я, конкретно... я думаю, что люди на Азрадии хоть кто-то в да. его опрацию. Я могу вам конкретно например сказать, есть такое село как Новорайское, да, есть там предприятие ЮТС. Вот это, как принято говорить, бюджету предприемство предприемства. На сегодняшний день очень много вопросов решаются в селах именно за счет таких предприятий буквально совсем недавно я написал один пост то есть вот было такое возмущение мы выехали в один из населенных пунктов не буду сейчас называть этих сел Значит, чтобы вы понимали 82 земли на территории этого населенного пункта обрабатывается в черную в прямом смысле под понимание этого слова то есть некоторые фермера есть у которых по полторы тысячи гектар земли и при этом всем они в бюджет ничего не платят. Они не показывают нигде урожайность, да, то есть как они этот урожай продают, за какие деньги? Мы с вами можем только догадываться, да. Вот налогов фактически никаких не платят. На сегодняшний день э, законодатель отдал право э, местным громадам устанавливать налог на землю и налог на недвижимость. Поэтому ну, э, сегодня само село, сама громада устанавливает ту тот налог на землю, который попадает в итоге в бюджет села. И, скажем, к примеру, мое предприятие на четвертой группе единого налога. Поэтому в среднем мы платим с одного гектара 240 гривен в среднем. И по селам, скажем, на сегодняшний день будет уплачено где-то чуть больше 3 миллионов гривен вот такого налога. Там, где сельхозпредприятия работают нелегально, неофициально, то есть они ничего не платят, сплачивается только налог на землю. Тем самым в селах практически ничего нет. И вот сельсоветы устанавливают, ну, к примеру, скажем, 23 гривны с одного гектара. Или там 40 гривен с одного гектара. Хотя законодатель поставил максимальную планку в виде одного процента. 1%, 1 это равно где-то 350 гривен. Это с компромисс, чьи прихованная коррупция боку Влады. Э, нет, я считаю, что это даже не компромисс. Это вот та конкретно децентрализация, о которой мы говорим. На сегодняшний день Ничего спущены полномочия на низ, угу. но мы ими не пользуемся. Потому что среди депутатов в сельсовете брат, сват, фермер. Ну, по сути, это который... прихована коррупция. Давайте э, э, про це говорить. Да, на самом деле внизу, вот в, в самом нашем селе, они не хотят заниматься собственными проблемами. Э, не хочется переходить на личности. да, Вот, скажем, у меня есть фермера, которые в открыто говорят: я в том году заработал 300 тысяч долларов. То есть это небольшие фермера, но они хорошие хозяйственники, они работают на капельном орошении, они занимаются выращиванием овощей. И вот такая ситуация. Но при этом всем дороги такие, что по селу не пройдешь. И ребята ездят на достаточно хороших автомобилях автомобилях там свыше 100 тысяч долларов, но при этом говорят, что у влада ничего не делает. Один из вопросов, который вот мы сейчас постоянно обсуждаем, это ну, фактически отсутствие дороги да, Береслав-Маринская. Могу поделиться... анекдоты анекдоты. Но могу поделиться очень хорошей информацией. Я думаю, что этой осенью у нас уже дорога будет. То есть вопрос решен, 75 миллионов денег мы практически, насколько я понимаю, уже держим в руках. То есть они у нас вот-вот уже... Тримать в руках и побачить результат нашей державе совсем зовні... Я думаю, речи. что в течение нескольких месяцев мы с вами реально сможем увидеть результат. Эти деньги будут, и дорога будет отремонтирована. Но есть второй, второй Кто вопрос. Кто ее будет ремонтировать? чьи такие фахивцы? будет проведен тендер, будем искать фахивцев. Я, насколько понимаю, насколько я понимаю, в Херсонской области таких ну, предприятий нет с достойной техникой. Поэтому, скорее всего, это будет либо предприятия Западной Украины, где уже построены дороги, либо это будет... Ну, вы понимаете, без контроля депутатов областной рады, районной рады, сельских рад, это невозможно делать. Если будет контроль на каждом квадратном метре, то и будет результат. Знаете, мы настолько долго ждем этих денег, мы настолько хотим этой дороги, люди, мы там жить будем. Я думаю, и я, и мои сотрудники, и села наши, мимо которых вот конкретно вот этот а отрезок. А селяне к Педнятыч, вы не тоже сберегали эту Вы понимаете, дорогу. вот тоже вопрос с, нашими селянами. Когда на сегодняшний день стоит вопрос о том, что 10% должно быть спи финансирование, да, то есть 90% выделяет Киев, 10% мы должны найти здесь. То есть вопрос идет о 7,5 миллионов. То есть цифра очень не маленькая. Мы должны где-то ее здесь найти. И на сегодняшний день в связи с тем, что от 60 до 80 процентов некоторых населенных пунктов наши фермера работают абсолютно в черную, то есть нелегально, не уплачивая никаких налогов, в местных бюджетах практически денег нет. То есть мы не можем помочь себе же навести у себя же порядок. Ми ну, будемо сподіватися, що ми будемо гарними господарями в своєму домі. Mm -hmm. Вам успіхів. А телеглядачам я хочу нагадати, що в нашій студії був Ігор Єсипенко, депутат обласної ради. До зустрічі на телеканалі Скіфія. Це була Херсонщина. Юєй, побачимось.